Это свистковый регистр. Для того, чтобы вы смогли сделать такой оригинальный акцент в вашей песне, вам нужно правильно освоить технику свисткового регистра. Сегодня я покажу вам упражнение, с помощью которого вы сможете петь этим уникальным регистром голоса. Лидер вокального обучения и эксклюзивный дизайнер вокала Вероника Воршиб представляет Свистковый регистр – это самый высокий участок диапазона голоса вокалиста. В нем настолько высокие ноты, что он похож на звук свистка. Поэтому свистковым регистром петь слова не получится, но зато им прекрасно можно спеть такой вокалист. Помните, для свисткового регистра вам нужна максимальная эластичность связок и хорошее владение фальцетом, иначе хороший свист не получится. Над этим вам нужно поработать вместе с вашим педагогом, который, учитывая специфику вашего голоса, подберет вам комплекс специальных упражнений и распевок. Сделаем упражнение. Сначала разогреем наш голосовой аппарат. Нужно сделать 10 глотков подряд, как будто мы глотаем слюну. Это хорошо активизирует корень языка и мягкое небо для свисткового регистра. Глотаем. А сейчас настроим координацию потока воздуха, чтобы четко регулировать высоту и частоту исполняемых свистковых нот. Негромко про себя начинаем с удобной высокой фальцетной ноты. Звук направляйте в макушку головы. Скулим, как маленький щенок. Ваша очередь. Ваша очередь. Ваша очередь. Хорошо запомните положение ваших гортанных мышц при этом звуке. А теперь берем самую высокую фальцетную ноту и снова скулим. Рот максимально открыт. Старайтесь, чтобы все ваши ноты были чистыми, без сипа. Ваша очередь. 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 Со временем громкость звука возрастет, как только ваши связки привыкнут к свистковому регистру. Спасибо вам большое за просмотр. Пишите нам свои отзывы в комментариях под видео и в социальных сетях. Вокальных вам успехов и всеобщего признания!